В общем, когда АБС бьет педаль тормоза, это не всегда говорит о поломке, но уже может являться звоночком для проверки системы. Это тоже надо иметь в виду. Также причиной биения может быть повреждение или искривление тормозных дисков и барабанов. Это частая беда, и происходит она в основном после сильного нагрева и резкого охлаждения. Например, длительный спуск притормаживая, то есть нагреть диск в этот момент и резко влететь в лужу или снег. В таком случае, конечно, лучше их заменить. Та же история с тормозными колодками. Как задние, так и передние, они могут залипать и крошиться. Или попросту просто слеплены из каки и с нарушением технологий. От таких тоже лучше избавиться. Тормозные цилиндры могут закисать и мешать плавной работе тормозной системы. Можно попробовать, конечно, реанимировать, почистить, разобрать.